Друзья, добро пожаловать на мой канал. Сегодня мы погружаемся в эпоху старого Голливуда, Old Money, с моей любимой Джоан Коллинс, сыгравшей роль Алексис Колби в известном культовом сериале «Династия». Кто помнит, напишите в комментариях. Я помню этот сериал совсем еще ребенком, но я его обожала. Это была одна из первых американских мыльных опер, которые мы могли видеть на экранах в 90-х. Вы наверняка смотрели фильмы старого Голливуда «Завтрак у Тиффани», «Унесенные ветром», та же «Династия». И всегда я обращала внимание на произношение, драматизм актеров, потому что это очень слышно. Like to extend my apology for my conduct of last night. Oh, but Red. I was very drunk and quite swept off my feet by your charms. Акцент, который вы слышите, называется non-rhotic, mid-Atlantic accent. What are you doing here? Итак, акцент Алексис – это такой Middle Atlantic, non-rhotic American accent. Non-rhotic, она бросает все R. Is that your car? Слова без R в конце, как мы привыкли слышать в американском акценте. What are you doing here? What are you doing here? Интонация амплитудная, речь насыщенная. Первое, что мы слышим, это отсутствие R в конце. What are you doing here? В стандартном формате это бы звучало What are you doing here? What are you doing here? I was expecting to meet Blake. I was expecting to meet Blake. Она говорит очень быстро, поэтому если вы хотите звучать как носитель, учитесь быстро соединять слова в связке. I see that he's not here. I'll wait outside. Yeah. I see that he's not here. Wait outside. I see that he's not here. I'll wait outside. Так это звучит в медленном исполнении. Но, опять же, повторюсь, учитесь сливать слова быстрее, для того, чтобы речь звучала сплошным потоком. I asked you a question. What are you doing here? I asked you a question. Она говорит так же, как героиня Миранды Присли в фильме «Дьявол носит Прада». What's your... No. That wasn't a question. Mid-Atlantic accent – это смесь британского и американского, плюс интонация, спокойная, такая, знаете, речь власти. Люди, которые никуда не торопятся, это обычно финансисты, люди, которые уже богаты, рождены в богатых семьях, поэтому их речь обычно с паузами. И они никогда не дают ответ сразу же, ждут 1-2 секунды. Если вы хотите звучать дорого, как истинный представитель Old Money, используйте паузы в речи. В стандартном варианте американского акцента это бы звучало как I asked you a question. What are you doing here? I was invited. By whom? I was invited. Не I was invited. I was invited. Очень расслабленно. By whom? Алексис переходит на грудной резонатор и сейчас добавит еще больше драматизма. This is not a cocktail party. This is the reading of his will. This is not a cocktail party. This is reading of his will. This is not a cocktail party. Я бы сказала в стандартном исполнении. В то время как Алексис бросает звук R. Party. Party. This is a reading of his will. Reading of his will. Не reading of his will, а reading of his will. I know it seems strange, but he left the invitation with Gerald Wilson. I know it seems strange, but he left the invitation with Gerald Wilson. Очень сложно понять, что говорит Кристал здесь, поскольку дикция не ярко выражена, рот расслаблен, и людям, которые только начали изучать язык, сложно понять, о чем здесь речь. Для тренировки уха начинайте с простых видео. Tell me, Crystal, just what possible connection is there between you and my husband? Здесь мы слышим очень эмоциональную речь. Tell me, Crystal, just what possible connection is there between you and my husband? Oh, don't play the innocent with me, Crystal. Oh, don't play innocent with me, Crystal. Здесь очень хороший интонационный прием, очень яркая эмоциональная личность, характер, именно поэтому она мне нравится. Посмотрите, как высоко она поднимается и как она опускается. Очень амплитудно. Играйте со своими резонаторами, со своей речью. Переключайтесь с головных на грудные. Грудные помогают вам звучать мягче, уютней, создавать такую интимную атмосферу. Грудные резонаторы – это также не всегда про интимность момента, а они могут быть полезными в деловом общении для того, чтобы придать атмосфере и вашему разговору определенной теплоты.
чтобы снизить градус, скажем так. И, конечно же, головные резонаторы – это наши помощники, когда речь идет о работе на большую аудиторию, когда вам нужно звучать тверже, убедительней. Если хотите, чтобы вас запоминали, добавляйте эмоции. Это как соус, как приправа вашему блюду. Речь – это мелодия, не бойтесь интонировать. Играть с голосом, с речью, говорите сами с собой дома. Делайте макияж, говорите с собой. Играйте разные роли, поскольку так вы раскрываете себя, и ваш голос звучит абсолютно иначе, когда вы в разных ситуациях, в разных ипостасях. Так вы прокачиваете свои резонаторы и раскрываете свой голос, речь по-новому. А мы двигаемся дальше. I know how ambitious you are. I've seen how high you place your aims, very high. I know how ambitious you are. I know how high you place your aims. Very high. Если вам интересна работа над беглой речью, произношением, американский вариант английского, подписывайтесь, не смотрите меня без подписки. Оставляйте комментарии и ваши пальчики вверх. И помните, мы здесь для того, чтобы сделать вашу речь инструментом влияния и достижения своих целей.